Сюда отдать дать память нашим погибшим ребятам, нашим десантникам которые с честью выполнили поставленную задачу. Я прекрасно помню этот день два года тому назад, потому что ...э этот день ну, как бы ну, для нас останется на всю жизнь. Получилось так, что наш мой взвод, я был командиром взвода, 9 человек летело в этом. Мы должны были встретиться в Луганск. Мы, ну в принципе как бы созванивали, ждали этого. Я узнал об этом ночью, потому что этот борт должен был с Луганска лететь за нами в Изюм. Мы узнали, что. Мы не летим и узнали в причину. Он с самого начала был, ну, только вот еще мобилизацию не объявили, он уже был в 25-й бригаде, он очень мечтал, он хотел быть десантником. Вот. Он чудом не сел в самолет. Чудом его отпустили в увольнение. Он должен был лететь в самолете У него шесть друзей там погибло. Они еще вместе в 17-й танковой были, срочка это называется, да, вот когда вот после школы в армию все забирал. Он очень тяжело это переживал. Мы его отговаривали, как бы, ну, не надо, может, как-то, ну, не будем, ну, не пойдешь туда, может, как-то договоримся. Он говорит, нет, говорит, там у меня ребята, или как я им глаза буду смотреть. Вот, и 31 июля он погиб при освобождении города Шахтер. Два года назад самолет Ил-76 был сбит ну, погиб мой сын, Маршалченко Сергей Александрович. На то время ему было 19 лет. Он был контрактником в 25-й бригаде. Отслужил с сентября, октябрь, ну, 7 месяцев. Как бы хотел служить в элитных войсках. И пошел ну, по контракту в 25 й бригаду. Мы его не держали, это его мечта была. Как бы и попал на эти все Майданы, потом... Аннексия Крыма, Донецк, поездил везде. И тогда он пошел добровольцем в Латунь. так вот, самолеты